Добрый вечер. 22 декабря, 664-й день аннексии Крыма. Вы смотрите «Заман». В Крыму применились пытки. Сотрудники ФСБ России пытали Энвера Кроша электрическим током. Об этом заявил координатор Крымской контактной группы по правам человека Абдуришид Джеппаров. Энверу Крошу предлагали сотрудничать со спецслужбами России. 16 декабря его обманным путем завели в здание полиции, где с ним работали сотрудники ФСБ. Подписывать бумаги он отказался. Кроме того, ему угрожали, намекая на семью и детей. На данный момент нам стало известно, что действительно в отношении гражданина Энвера Кроша, жителя окрестностей Джанкоя, были проведены то есть неправомерные действия, а именно спустили в здание полиции, подсоединили к мизинцам рук провода и били током. Вот. На данный момент мы готовим заявление о совершении преступления в отношении Энвера Кроша и ждем официальную реакцию властей. После этого нам уже зависит от позиции и реакции властей, мы будем действовать дальше. Да, по его словам, его пытались сохранить сотрудничеству. Он пояснил, что как любой правопорядочный гражданин, он будет, если ему известно о каких преступлениях, он так и так сообщит. И, то есть, не видел никакого смысла подписывать какие-то бумаги. Однако настаивали именно на подписании бумаги, да? И что я такой-то, такой-то и так далее. Между Москвой и Крымом назревает конфликт. После заявления главы российской администрации Крыма Сергея Аксенова о невыполнении плана по перечислению средств по федеральной целевой программе развития Крыма и Севастополя до 2020 года, федеральный центр выразил недовольство работой крымских чиновников. Им поручено еще раз проверить статьи расходов. Аксенов, в свою очередь, заявил, что человек в здравом уме не согласился бы на руководство Крымом. Коллеги, в нынешней ситуации, слава богу, что мы сохранили вообще то, что есть. Некоторые деятели, которым там кажется, что мы там профессионально, непрофессионально справляемся со своими обязанностями, я всегда говорю, я любому коллеге могу дать возможность приехать сюда, изучить ситуацию. Мои коллеги-губернаторы, они считают, что мы камикадзе здесь, ну, по ходу, да, вообще, находясь на этой должности в такое время. Потому что нормальный человек в здравом уме, то есть никогда бы не согласился. Я говорю, ну что делать, у нас такая роль. После конфликта между Кремлем и Крымом появилось много различных слухов о том, что в ближайшее время крымских руководителей уволят и, возможно, привлекут к ответственности. Крым Реалии решили поинтересоваться у самих крымчан, что они думают по этому поводу. Я бы не сказала, что плохо. Ну, есть недостатки, это естественно. А так мы довольны. Чужих нам не надо. Пусть есть Константинов, пусть есть наш... Вот пусть они это и будут. Они же начали это уже делать. Как это взять, им сейчас руки обрубить? Ой, мне кажется, у них столько сейчас работы много, что они все делают. Понимаете, что нам надо людям. Кто знает Крым лучше, Московский или же Аксенов? Я считаю, что Аксенов, по крайней мере, пока на своем месте. Ну, я особенно не в курсе, но по телевизору только что показывали, что Россия выделила 2,77 миллиарда на благоустройство Крыма, а использовали только 300, что ли. Вот. И, ну и так сказали, что, наверное, правительство плохо наше работает. Очень плохо. Очень плохо, ребята. Так нельзя. Ты что, ну столько денег получено, ничего не сделано. Главное, сам губернатор ездит это и указывает ямы. Да что нет людей, которые не могут ему переснять, это пропустить через интернет, и он посмотрел. Не сделал, выгнал второго, но найдет человека, который сделает. В общем, город, столица без дорог, алкаши, собаки и кошки. Это же страшная вещь, ребята. Когда это будет порядок? Народ надо воспитывать, культуры никакой. Берешь газету, читай, все у нас хорошо, сюда идешь, там хорошо. Ну ничего, не вижу. Пока не вижу, нет. В супермаркетах Крыма ввели ограничения на продажу социально значимых продуктов. Рис, гречку и сахар отпускают не больше 3 килограммов в одни руки. Продавцы объяснили, ограничения вводятся для препятствования закупки крупной партии продуктов с целью перепродажи. Маркетологи рассказали, что тем самым создается искусственный ажиотаж, чтобы, наоборот, увеличить продажи. В Керчи очереди в ЖЭК жители разных районов города приходят за перерасчетом за ноябрь и декабрь, поскольку точной суммы оплаты не знают. Люди записываются в очередь с 3 часов утра, так как у сотрудников ЖЭКа всего 2 рабочих дня – понедельник и среда.
В помещении собралось около 100 человек. Многие, увидев очередь, уходят. Жители рассказали, что сотрудники не успевают обслужить такое количество людей. Работает всего 2 кабинета. Такое устроить. Они принимают только 20 людей. Могли бы они принимать до обеда каждый день, чтобы такую толпу не собирать. Это нормально в таком вот помещении собрать весь город? А мне 70 лет. Вот мне 70 лет, я должна стоять. Да. С ночи. Еще и стульчик с ночи человек. Вот покажите, да. Вот. И надо в 3 часа ночи занимать очередь. У меня дочь больная, не ходит, я не могу ее бросить. Вот пришла сюда за час, полтора, она не ходит ногами, инвалидская выгрузка. Могу я стоять здесь? Даже очередь не заняла, потому что я посмотрела. Ну, конечно, разве можно достояться? Вообще безобразие. Сейчас я приходила во вторник, попросила девочки, пересмотрите, скажите мне заплатить. Они сказали, не приемный день. Пришлось уйти. Много людей приходят в такие дни, нигде не принимают. Смотришь, заходишь в кабинеты, так грубо отвечают, что не спросишь, прям вообще грубят. Для школьников из оккупированных территорий Крыма и Донбасса в следующем году проведут дополнительную сессию ВНО. Об этом заявил заместитель директора Департамента общего, среднего и дошкольного образования Сергей Дятленко. Сроки проведения внешнего независимого оценивания продлены до 9 июля. По данным Министерства образования, в прошлом году на ВНО зарегистрировались 16 тысяч выпускников крымских школ. Додаткова сесія цього року буде, вона передбачена. І повторна, і додаткова, і скільки, як і минулого року, скільки треба буде, ми будемо намагатися її проводити. Я знаю, що перепони ставляться не тільки для випускників кримських шкіл, а й для окупованої тимчасово території. Там свої перепони ставляться. Ми якомога ж намагатимемося розширити їхні можливості, щоб всі, хто бажає це зробити, могли це зробити. Таврический университет может возобновить работу в Киеве весной 2016-го. Новоназначенный ректор университета имени Вернадского Владимир Казарин рассказал, что сейчас идет процесс регистрации университета как юридического лица на материке. По его словам, пока работает 7 человек. Руководство университета в ближайшее время должно выбрать рабочее помещение из 3 предложенных. Обучение возобновится сначала в дистанционной форме. Так будет обучаться 60% студентов. Позже откроют стационар. Украинские депутаты просят освободить российского общественного активиста. 15 народных депутатов обратились к министру иностранных дел Украины Павлу Климкину с просьбой потребовать в России освободить Рафиса Кашапова. Он является одним из лидеров татарского национально-освободительного движения. Рафис Кашапов известен не только своей борьбой за расширение суверенитета Татарстана, но и публичной поддержкой неприкосновенности украинских границ. За это его посадили в декабре 2014 года. Российский правозащитник бежал огородами в Украину. Владимир Ионов, которого на днях должны осудить за неоднократные нарушения во время митингов, нелегально бежал из России вместе с подругой, правозащитницей Ольгой Браун. Ионову 76 лет. Границу он переходил пешком. Намеревается просить политического убежища в Украине. Выбрал Путина, выбрал президента. Зачем вы это делаете? Давай. Вот так вот. Знаете, что Путин есть, ума не надо. Если я ни в чем не виноват, а виновата власть, которая издевается над людьми, то какая может быть речь? Это не власть. Во-первых, это не власть, это слуги народа. Вот. И то, что Путин не понимает, что он слуга народа, это не страшно. Но то, что хозяева, мы не понимаем, что мы хозяева, вот это страшно. Потому что держат его там, Бог знает за кого, за вождя. Это уже привычка. Вот это страшно. Мы хозяева, вот это наша страна. Украинские переселенцы, бежавшие в Казань, снова ищут крышу над головой. Беженцам из зоны АТО год назад предоставили жилье, но сейчас их выставляют на улицу, мол, есть определенные условия, под которые теперь украинцы не подпадают.
Общались с переселенцами журналисты «Настоящего времени». Мы слышим один ответ: все так живут. То есть местному населению тоже негде жить, тоже люди снимают квартиру на одну зарплату, тоже маленькие дети. То есть мы слышим такие ответы, что местные люди живут так же. Вот к нам пришли 2 числа, сказали 5-го на выселение. Ну, как бы 2 дня дали на выселение. Идти мне с ней некуда. Ну, вот мы собираемся на завтра. Почему завтра? Ну, потому что, во-первых, у меня сын с ребенком, с внуком своим, сказали, что только остаются матери-одиночки, и то не все. И, как бы, получается, разбивают семью. Россия вводит санкции против Украины. Премьер-министр Дмитрий Медведев подписал постановление о введении экономических мер к Украине с 1 января 2016 года за присоединение Киева к антироссийским санкциям Запада. Со следующего года для украинских товаров начнут действовать ввозные пошлины, предусмотренные единым таможенным тарифом Евразийского экономического союза. С сегодняшнего дня на административно-пропускном посту Чонгар вместе с активистами стоят представители милиции. Теперь документы и содержимое багажников проверять будут только они. Сегодня задержали немало желающих провести продуктов и вещей сверх нормы. Подробнее в сюжете Гульсум Халиловой. Вчера ночью на пропускном пункте Чонгар активисты гражданской блокады Крыма остановили микроавтобус, который направлялся в Крым. В багажнике было больше 4 чемоданов вещей. Пассажиры утверждали, что это все для себя. У 2 сыновей свадьба. И что я должна? Как у татар, какие приданные? Невестам что надо? Платье, кофточки. Что я должна делать? Конечно, конечно. Машина на блокпосту простояла час. В результате активисты поверили на слово и пропустили на полуостров. Отношусь к блокаде нормально и считаю, что это как бы правильно. Но я вообще не знал, если честно. Кабинет министров там, как мне Ленура сказал, все больше не повторится. С сегодняшнего дня на блокпостах вместе с активистами будут стоять представители милиции. Теперь документы и содержимое багажников проверяют они. По словам командира штаба Ленура Ислямова, блокпосты будут действовать до 16 января, когда уже официально будут ограничены поставки товаров на полуостров. Мы сегодня с утра, понимая, что есть определенный накал в этом отношении, в том числе и подогреваемый со стороны Крыма, сотрудниками ФСБ и агентуры, которая здесь находится, приняли решение, чтобы обезопасить наших гражданских активистов. Милиция выдала дополнительные наряды, которые будут стоять здесь и слева и справа будут охранять. Сегодня утром на пропускном пункте Чонгар активисты гражданской блокады Крыма остановили легковой автомобиль. Водитель ехал с Мариуполя в Крым, вез 4 бутылки шампанского. Резко отказался открывать багажник. Милиция и активисты его не пропускали. Командир штаба гражданской блокады Крыма Ленур Ислямов разрешил ему проехать на полуостров. По его словам, это была запланированная провокация. Вы везете, как гражданин Украины, везете в Крым, когда знаете, что у нас блокада здесь, мы блокируем, как крымские татары, вы знаете, что нас там убивают, а вы везете шампанское. Я не знаю, что вас там убивают. Вы утрируете. Откуда я могу знать? А даже не знаете, что нас убивают. Нет, откуда я могу знать? Вы даже в Мариуполе живете, не знаете, что с Украиной происходит? Я знаю, что происходит с Украиной, но я не отслеживаю ситуацию, которая происходит с татарами в Крыму. Даже не знаете, что... А что с украинцами происходит в Украине, вы отслеживаете? Отслеживаю. А то, что татары это украинцы, тоже вы отслеживаете это или нет? Или татары это не украинцы? Слушайте, я не хочу вступать с вами в полемику. Так вы же пришли. Я всего спросил у вас по поводу провоза 4 бутылок шампанского согласно постановлению. Я же вам сказал, что есть постановление. Мало того. Постановление от 16 декабря. Вам, как гражданину Украины, вообще туда везти ничего не надо, потому что мы здесь такие же граждане Украины. Вот тот человек, который руководил Геническим районом, и сейчас он находится там, выполняет определенную работу, связанную с деморализацией и расслоением как бы крымских татар на провластных, так, проаксеновских, там, пропутинских там, и все такое прочее. Это у них не получается, но у них есть агентурная сеть здесь, на Чонгаре, на Каланчаке. Ну, на Чонгаре вообще в генически как бы это очень сильно развито. И поэтому те люди по определенным, как бы там, после того, как уже сейчас выборы прошли, мы знаем, что оппозиционный блок здесь пришел, есть такие реваншисты, есть, которые хотят вернуть партию регионов обратно, вернуть Нимитулаева. Он там открыто так и говорит, что я в мае месяце вернусь.
буду здесь опять как бы там быть здесь, служить теперь в Херсонской администрации он хочет быть. Это он пишет в своей странице в Facebook. Здесь есть эти адепты этого Нимитулаева, здесь в лице там разных бизнесменов, на которых переписан бизнес этого Нимитулаева и все еже с ними, так скажем. Поэтому это все происходит от безвластия определенных как бы, здесь чиновников, и в том числе и центральной власти определенное попутительское отношение к этому ко всему. Гульсум Халилова, Кристина Лизагуб, Заман, АТР. Гражданская блокада продолжается уже более 3 месяцев. Основным требованием активистов была отмена свободной экономической зоны Крым. Верховная Рада Украины должна была рассмотреть вопрос 10 декабря. Однако до законопроекта депутаты тогда так и не дошли. Имеет ли шанс этот законопроект быть рассмотренным в первом чтении до Нового года, наши корреспонденты поинтересовались у народных избранников. Не знаю, успеют или не успеют. Я знаю точно, что подобные решения без вывода Совета национальной безопасности приниматься не могут. То есть должен быть вывод Совета национальной безопасности и обороны, потому что депутаты должны компетентно принимать эти решения, взвешенно, все за и все против. Если хотите лично мое мнение, я за принятие этого решения, но имейте в виду, что все решения, особенно в парламенте, они всегда должны приниматься взвешенно, плюс ко всему с просчетами экономических потерь для Украины, потому что это, по сути, вопрос национальной безопасности и обороны страны. В повестке дня на этой неделе этот вопрос не был внесен. В принципе, если его внесут, я думаю, что парламент его проголосует. Я просто не знаю, чи встигнуть. Я знаю, що дуже багато важливих законопроєктів, а це, безумовно, важливий законопроєкт, можуть бути не проголосовані через бюджет. Я вважаю, що це один з найпріоритетніших законів, ну, персонально для мене. І його, безумовно, потрібно приймати. Але ви розумієте, сьогодні ми мали розглянути 43 питання, чи 47 питань. Станом на зараз трибуна свідомо заблокована, хоча всі прекрасно розуміють, що питання Кривого Рогу стояло на четвер. Тобто, що заважало сьогодні проголосувати всі ці закони, я не розумію. В даному випадку це питання не лише Криму, це питання ряд інших суперважливих питань. Думаю, що будуть затягувати, але ми все ж таки піднімемо це питання, будемо говорювати там, з представниками Меджлісу Верховної Ради, тобто з Чубаровим, Джемілєвим, як ми будемо поступати в такому випадку. Але те, що пропонує Кабінет міністрів України, ну це повний дебілізм. Якісь там пом'якшені норми для деяких там видів товару, там ще щось. Ну, для чого? Ну, зараз нормальна блокада є, тобто комерційного основи ніде нема. Тобто для особистого користування, будь ласка, легковим транспортом їдьте, а комерцію відкладайте. Конкурс чтецов Корана прошел в Киеве. В нем приняли участие 56 мусульман, которые приехали со всех областей Украины, в том числе из аннексированного Крыма. В конкурсе чтецов Корана соревнуются настоящие знатоки священного писания. В столицу съехались 56 конкурсантов. Жюри определяют лучшего из лучших. И пусть Всевышний Аллах поможет каждому сегодня из участников. Крымчанин Осман начал изучать Коран с 14 лет, а к 17 выучил наизусть. На конкурс приехал, преодолев 1000 километров. Говорит, главное участие, а не победа. Я закончил уже Коран наизусть полностью. Сейчас и на протяжении всей оставшейся жизни для мусульманина является обязанностью повторять и закреплять Коран, чтобы не забыть его. На сцене все как на экзамене. Участники тянут билет с номерами аята. Один из судей цитирует несколько строк, а конкурсант должен продолжить до тех пор, пока его не остановят. Читают Коран в оригинале, на арабском, а это значит справа налево. Мы все ждали этого дня, чтобы проверить себя в первую очередь, попробовать свои силы. Это дает свой стимул, есть к чему идти дальше. Вот. Переживаю, что все забуду, что вот сяду и все, и из головы все вылетит. Вот это самый страх, наверное. Кроме всего прочего, у хафиза должна быть хорошая память. В Коране более 6000 аятов, а это 114 сур. Соревнуются в 5 номинациях. Весь Коран – это 30 джузов, 15, 10, 5 и 2 джуза. Судьи говорят, тут без помощи Всевышнего не обойтись. Все по справедливости каждого студента оценить так, как он знает. Да, чтобы не дать ему больше баллов, не дать ему меньше баллов. То есть это справедливость, и сама релігія научить бути справедливим. Найпопулярніша, найшанованіша номінація – це знати весь Коран
повністю. Бути знатоком Корана, вивчати Коран і правильно його читати, красиво його декламувати – це дуже почесна справа, це так дуже шановна людина буде в ісламському світі. Переможці цього конкурсу будуть представляти мусульман України на всесвітніх конкурсах читців Корану. Оценивают красоту и мелодичность голоса, а также правильное произношение. Ведь ошибка в одном звуке может полностью изменить смысл слова, а конкурсанту стоит победы. Эльвина Седулаева, Асан Иминов, Заман, АТР. Это все новости на этот час. Хорошего вечера. Оставайтесь на АТР.